Kia Sportage 1.7, дизель, лишний звук в моторе. Может, что-то специалисты посоветуют. Послушайте. Такой звук с закрытой горловиной. Официалы сказали, что это могут даже форсунки так. В комментариях оставьте мнение, может ли такое быть, чтоб форсунки такой звук издавали. А сейчас откроем крышку горловины. Итак, мы видим звук и даже часть выхлопа выходит. Выхлоп не сильно видно на видео. Но отсюда как Может, у кого Sportage 1.7, может, у вас такой же звук